На деревенском кладбище старом старушка в черном платке братской могилы гранит обнимала, букетик цветов сжимая в руке. Что-то шептала и гладила камень старой могильной плиты. Заката багряного яркий пламень касался красной звезды. На братских могилах крестов не бывает, лишь звезды да имена. И женщина старая тихо рыдает, гладя рукой письмена. Любимый сыночек, родимый мой, Вася, вот и пришла я к тебе за встречу, за эту, за это счастье. Я благодарна судьбе. Ты помнишь, соколик, все уходили родную страну защищать. В дорогу далекую вас проводили, остались матери ждать. Надеждой мы жили, ждали, надеялись, что все вернетесь домой. А похоронки все сеялись, как будто бы дождь затяжной. Родная кровинка, родной мой сыночек, недолго осталось мне ждать. Придет мой черед, придет мой денечек, с тобой я увижусь опять. Спасибо тебе всем миром огромным за то, что героем ты был. Победе над вражеским войском темным ты жизнью своей заплатил. Старушка ушла, на клюку опираясь. Красный закат догорал. Над братской могилой, небо касаясь, сокол долго летал. Родина наша великою будет, и лучше не будет страны, пока у простых матерей российских родятся герои-сыны.